Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить очень вкусный, легкий, нежный супчик. Подготавливаем овощи для нашего супа. Овощи мы подготовили, лук порезали полукольцами, картошку небольшой соломкой, морковку порезали тонкими четвертинками и капусточку порезали. Вода уже закипела. Бросаем лавровый лист и пол стакана риса. Пока наш рис варится, будем обжаривать лук с морковкой. Рис у нас варился 4 минуты. Мы забрасываем картошку. Картошка у нас варилась 5 минут. Сейчас загружаем туда морковку с луком. Сейчас мы будем загружать туда рыбу. Также будем загружать капусту, брокколи. Будем варить минуты 3. Друзья, супчик наш уже настоялся. Кому понравился рецепт, обязательно напишите комментарий, поставьте лайки. Еще увидимся. Пока-пока.